Пацаны, 1100 Мерседес, смотри. С небольшой вот такой дырочкой, ну 1100 бензин, пацаны, смотри какой. Да как он светится, смотри как он светится, просто светится шикарно. Вот такой интересный вариантик. И все, в принципе, вот это крыло, которое разобраться. Много там пишут: Жан, да крыло-то это, да не ленись, ты не ленись, зарабатывай деньги. Сделал, поменял крыло, все, 1100 евро. Его можно продать, его, трешка минимум его можно продать. Все, поддул там где-то, подкрасился, ну прикинь, ну вот он весь вот в аккурате, смотри. Вот этот вот момент только с крылом. Все, ну вот рука залазит и все, в принципе. Это еще, ну, она не вся залазит. Если бы вся, то да, а так пойдет.